Что это за реки, о которых говорят? Мечтают в них попасть много молодых ребят. Музыка прикольная, движения простые, набирает миллионы видосики такие. Стоп, прыг-стоп, включаю камеру, хлоп, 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 хлоп. Повторяю правильно, прыг-стоп, ой-ой-ой. Смотрите все видосик мой, станцуем новый тренд с тобой. Зайди, зайди, мне поставьте лайки, мне поставьте лайки, мне людей зайди, в реки попадайте, помогайте зайки, мне поставьте лайки, зайки, зайки, зайки. Снова снял видосик, жду своей я реки. Как туда попасть? Спою об этом в треке. Если не зашел, то снимай еще. Смелее ты кривляйся, и все будет хорошо. Прыг-скок, прыг